Вы смотрите программу «Новости». Расскажу о самых заметных событиях к этому часу. С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Активная фаза ледохода по реке Лена проходит в Ленском и Алекминском районах. Подробнее об обстановке в Алекминском районе. В Нюрбинском и Усть-Алданском районах усилили профилактику лесных пожаров. Расскажем подробнее. В Амгинском районе состоялись всероссийские тренировочные ЕГЭ по обществознанию и информатике. Когда начнутся экзамены в этом году? Полярные авиалинии готовы запустить вертолетные рейсы через Лену в Якутии в период временного ограничения движения судов на воздушной подушке на переправе Якутск-Нижний Бестях, связанные с прохождением ледохода. Перевозка пассажиров будет осуществляться на вертолетах Ми-8 по маршруту Маган-Павловск-Маган. Рейсы будут выполнять авиакомпания «Полярные авиалинии», сообщает Минтранс Якутии. Билеты будут оформляться в кассе авиакомпании в аэропорту Маган, а также на посадочной площадке Павловск. Справки по телефону 40 60 36. Активная фаза ледохода по реке Лена проходит в Ленском и Алекминском районах. В Алекминске в этом году река проходит достаточно спокойно. Уровни воды практически не поднимались выше критических значений. Тем не менее, все ответственные службы готовы к любой ситуации. Активная фаза ледохода на сегодняшний день находится в Ленском и Алекминском районах. На сегодняшний день нижняя кромка ледохода уже у нас наблюдается ниже населенного пункта Санихтат Алекминского района. Верхняя кромка до сих пор находится в Ленском районе у города Ленска. И на всем протяжении, мы вот сейчас провели облет, наблюдается густой ледоход от Ленска до Алекминска. Для мониторинга обстановки на местах в Алекминске отработала оперативная группа «Лена», прибывшая с Ленска. В Ленске уже уровни воды начинают снижаться. В Алекминском уровне они держатся ниже критических отметок, поэтому в ближайшее время потопление населенных пунктов на территории Алекминского района мы не прогнозируем. Помимо этого, оперативная группа «Лена» с города Ленска провела ледовую разведку и передислоцировалась в город Алекминск для организации мониторинга гидрологической обстановки и организации работы совместно с администрацией муниципального образования. За последние сутки ледоход сдвинулся на 100 километров. На территории Алекминского района наблюдается средний и густой ледоход. Заторов не наблюдается. Все службы в полной готовности. Какая обстановка на реке? Уровень воды? Все силы и средства готовы. На настоящий момент у нас населенные пункты, находящиеся западнее на реках Алек, Мачара и Тяня, режим повышенной готовности сняли. Основной ледоход по данным участкам прошел. На повышенную готовность и круглосуточное дежурство переведены населенные пункты, находящиеся в пойменной части реки. По уровню воды и текущему состоянию ледохода скачков кардинальных не наблюдается. Уровень ледохода по всей протяженности Алекминского района идет на одном уровне. Мониторинг гидрологической обстановки ведется в круглосуточном режиме. На территории Алекминского района в ближайшие сутки температура воздуха ожидается в ночные часы от -4 до +1, преимущественно днем без осадков. На востоке района возможен небольшой дождь. Порывы ветра северо-западные от 4 до 9 метров, порывы от 15 до 19 метров в секунду. Такая температура сохранится еще в ближайшие примерно 3 суток. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Усть-Алданское лесничество призывает беречь природу от пожаров, так как с объявлением 8 мая пожароопасного сезона уже зарегистрирован и потушен 1 лесной пожар. Всего за прошедший год потушили 13 лесных пожаров. Согласно сводному плану текущего года, в состав лесопожарных формирований привлекаются силы и средства из числа работников Якутлесресурса, 23 бойца и 11 единиц техники. Помимо всего, из населенных пунктов будут мобилизованы 218 человек и 69 единиц техники. В данное время в Усть-Алданском районе зарегистрирован и ликвидирован 1 лесной пожар. 4,5 километра от села Тулуна. Причина пожара – человеческий фактор. На ликвидацию пожаров работали 15 работников ГАО «Якутлесресурс» и 3 единицы техники. Пожар был потушен на 9,5 гектаров.
И в Нюрбинском районе усиливают профилактику лесных пожаров. С началом сезона охоты на водоплавающую дичь это особенно актуально. Ведь в большинстве лесных пожаров возникает по вине человека. Чтобы провести разъяснительную работу, патрульно-маневренная группа патрулирует на федеральной трассе. Гражданам, выезжающим в лесные массивы, раздают листовки и проводят профилактические беседы. Просим всех граждан соблюдать правила пожарной безопасности в лесах. А именно запрещено разводить костры, бросать горящие спички и окурки, оставлять бутылки и стеклянные осколки, оставлять промасленные и пропитанные бензином материалы, заправлять топливные баки работающих двигателей, а также напоминаем, что сельскохозяйственные палы запрещены. Виновные несут дисциплинарную, административную или уголовную ответственность. Якутские исследователи подводят итоги. В столице республики прошло итоговое собрание Академии наук региона. В ходе мероприятия перед сообществом выступил и глава Якутии Айсен Николаев. Он обозначил перед исследователями основные задачи. Среди них, в частности, вопросы освоения арктической зоны и развития технологического суверенитета, темпы которого сегодня недостаточно высокие. Тем не менее, как отметил доктор исторических наук, вице-президент Академии Геннадий Толстых, этот год для ученых во многом прошел успешно. Особенно прорывными считаются исследования отдела мамонтовой фауны, выигравшие грант в конкурсе Российского научного фонда в размере 100 миллионов рублей. Прорывными мы считаем, как я уже сказал, исследования отдела мамонтовой фауны, который впервые победил в Российском научном фонде на конкурсной основе и выиграл грант очень крупный, 100 миллионов рублей. Это связано с поисковыми исследованиями. Значит, они будут разрабатывать совместно с техническими вузами такое устройство, квадрокоптер, который будет искать мамонтовую фауну на основании обработки многих сигналов через искусственный интеллект. С начала этого года в зону спецоперации из Якутии отправили 29 рейсов гуманитарных грузов. Перевезено 75 единиц транспорта, а также более 164 тонн гуманитарной помощи и адресных посылок. Работу по обеспечению военнослужащих техникой, оборудованием и необходимыми грузами продолжает Координационный центр Республиканского оперативного штаба «Вместе к победе», Северо-Восточный фонд помощи и поддержки Донбасса совместно со службой спасения Якутии. Кроме того, продолжаются публичные отчеты директора фонда Георгия Куркутова перед трудовыми коллективами республики. Заявки на проведение встреч принимаются от организаций и ведомств. Также сообщаем, что в Координационном центре Республиканского оперативного штаба Республиканской комиссии «Вместе к победе» в городе Якутске с 20 мая проводится акция по приему рабочих швейных машин от населения на безвозмездной основе для передачи волонтерским организациям Республики Саха-Якутия. Швейные машины принимаем по адресу Амосова, 18, кабинет 2/4. Подробнее можете узнать по телефону 924 763 73 65. Герой России Николай Соболев, также ветераны боевых действий, участники СВО встретились со школьниками и молодежью. Встреча прошла в рамках патриотической акции «Своим примером». Они рассказали боевые истории, об ответственности перед Родиной, отвечали на вопросы детей и пожелали крепкого здоровья. Также во время мероприятия состоялось подписание соглашения о сотрудничестве между Ассоциацией ветеранов СВО, ветеранов боевых действий «За Отечество» и общественной организацией Союза ветеранов Афганистана и ветеранов боевых действий МВД. Еще одно событие – это вручение бойцам якутских ножей от главы республики и удостоверение ветерана боевых действий. Такие мероприятия у нас посещают с удовольствием наши герои России, которые находятся непосредственно в республике. Поэтому многие, то есть некоторые из них, и кто в Москве, кто там в отъезде, в командировке, то если есть график совпадает, то обязательно они принимают участие в наших мероприятиях под названием «Своим примером». Для молодежи, для вообще граждан Российской Федерации, для наших ребят это очень важное мероприятие. Чувствуется единение, чувствуется интерес, особенно от ребят, всякие вопросы задают.
Сегодня в пунктах проведения экзаменов Амгинского района состоялись всероссийские тренировочные ЕГЭ по обществознанию и информатике в компьютерной форме. Цель – отработка организационных и технологических процедур в пунктах проведения экзамена. На базе Амгинской школы номер 2 на апробацию ЕГЭ пришли 43 участника. Все процедуры были выполнены в режиме реального проведения экзамена. Так, ученики оставили телефоны у входа в школу, прошли металлодетектор. В каждом классе установлено онлайн-видеонаблюдение. Первые экзамены начнутся 1 июня в 5 школах Улуса, куда съедутся учащиеся из сельских школ. В этот раз мы сдаем обществознание, ну а так математику я тоже сдаю, профильную. Хочу поступать на экономиста в СВФУ, ФИИ. Ну, готовились мы, конечно, активно. Пробники писали, учитель сам нас тоже готовил, безусловно. Ну, теория в основном, потому что предмет сложный, обществознание, много аспектов жизни человека надо знать. Ну, а так в целом все. Во Владивостоке в постпредстве Якутии по Дальнему Востоку состоялось собрание земляков, на котором обсудили предстоящий национальный праздник Исэх в Приморском крае. По словам участников обсуждения, Исэх в этом году будет проводиться в парке Лаза 30 мая. Земляки обсудили вопросы национальных угощений, встречи гостей, организации спортивных состязаний и культурной программы. Стоит отметить, что ежегодно национальный праздник в Приморье собирает не только якутян, но и гостей из разных уголков страны и в особенности из стран Азиатско-Тихоокеанского региона. В год культуры работники культурного центра села Магара с Горного Улуса сняли комедийный фильм. Основные съемки проходили в феврале в местном центре культуры. Сейчас идет монтаж. По словам авторов и продюсеров фильма Айты Брызгаловой и Николая Корякина «Айдын Ате», главную роль сыграл Дима Баишев. Сценарий написал Николай Тарков, оператор Петр Иванов. Этот фильм рассказывает работу и жизнь сельских культурных центров. Продолжительность фильма будет примерно 100 минут. Браво, Нарья! Браво, Лаврей! Фильм «Директор» мы сняли в жанре комедия. Фильм снят в стиле документалистика. Персонажи как будто бы снимаются в собственном документальном фильме, дают интервью, но при этом в фильме очень много юмора, диалога, разговоров. И так что, мне кажется, якутские зрители, наши зрители очень положительно оценят этот фильм. Такими были актуальные новости к этому часу. До встречи в дальнейшем выпуске.